Вторую картину, которую мы показываем, это Татьяна Гримбеевская. Татьяна Николаевна, художница, одна из лучших художниц Украины в стиле соцреализма и одна из основателей фактически украинского импрессионизма позднего. Картина называется Наречена. Жанрных картин в частных коллекциях очень мало. Натюрморты, пейзажи есть. Но жанровых картин очень мало, практически все они в музеях. Голембевская, народный художник Украины, действительно член Академии художеств Советского Союза, одна из последних, титулованная, там, награжденная всеми грамотами, которые есть существуют, и всеми наградами. Картина наречена, такое объединение молодежи и взрослых, для того, чтобы увидеть, как украинская семья ценит единство свое. И поэтому я много раз был в, на в мастерской у Галимбиевской вместе с своим мужем Знобой. Он мне все время предлагал, Александр Васильевич, давайте я вас отлеплю, пока вы молодой и интересный. Потому что в приходится все время лепить стариков, говорит, на кладбище. Вот. И она никогда не продавала свою, не хотела продавать свои жанровые работы вообще из мастерской. Вот я ее уговорил, одну работу она мне продала, и это один из шедевров этой художницы.